Отре вже, мабуть, в четвертий раз за цей рік пацієнти України приходять до уряду. З квітня місяця ми просимо державу закупити ліки для смертельно хворих українців в цій країні. Три тижні тому пан Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України, пообіцяв всім пацієнтам України, що за 21 день усі тендери закупівлі ліків будуть завершені. Але вчора на 18-ту годину. Мы знали, что лишь 6% тендеров было проведено за три недели. Вам никогда не приходилось быть на похоронах людей, которые еще не умерли. Вот примерно сегодня этот день, когда перед вами стоят люди, у которых, в общем-то, не осталось шансов выжить в Украине. Мы все, что мы хотим, мы просто хотим выжить. Каждый из нас приходит домой вечером, хочет быть со своими детьми, со своей женой либо с мужем не потерять близкого человека, у нас очень простое желание – жить дальше. Придя сюда и постелив это черное болотно, мы демонстрируем то положение вещей, в котором оказались все пациенты в Украине, в Луганске, в Киеве, во Львове. В каждом городе на сегодняшний день каждая кровать в больнице может покрываться черной простыней, а не белой. Людям не куплены лекарств. Сегодня 10 месяц в нашей стране. Впервые Украина за все время своей независимости не закупила медикаменты для всех больных в этой стране. Впервые 2014 год становится черным для всех пациентов. И это 21 число становится черным для нас. Из-за того, что мы сюда пришли, Оля уже сказала, Министерство здравоохранения за одну ночь, за одну ночь увеличило показатели аж до 20%. Мы будем сюда приходить постоянно. Там, где живет премьер-министр, где живет министр чтобы они работали. Благодаря вам и нам эти люди работают ради того, чтобы мы выжили. Мы не будем, мы не устаем от того, что мы делаем, потому что мы понимаем, если мы не придем сюда, то мы в принципе больше никуда никогда не придем. Это единственный инструмент давления. Наша жизнь, наши дела и наш голос. За тех людей, ради которых мы сюда выходим. Кого мы любим, за кого мы боремся. Из 296 лотов, который должно было купить Министерство здравоохранения, за 10 месяцев работы весь штат Министерства здравоохранения сумел купить только 72. Они не оставляют ни нам шансов, ни всем программам в этой стране. За два месяца они не смогут купить медикаменты, к сожалению. Только у премьер-министра Украины есть все политические и административные права и полномочия решить эту проблему. Не сваливать ее на Министерство здравоохранения, не на другие министры Самостоятельно решить эту проблему, как он пообещал 21 день назад Министерство провалило поставленную задачу и не купило нам медикаменты Это не вопрос плохого управления Это вопрос, что они приговорили людей Премьер-министр не должен рассказывать сказки Советского Союза Украине Как у нас все хорошо У нас, к сожалению, все плохо И впервые он получит письмо на черном бланке в котором есть достоверная статистика, если он способен ее в принципе слушать. Министерство здравоохранения провалило возможность нашу выжить в Украине. И мы надеемся, что политической воли, ума и силы премьер-министру хватит сделать две простых вещи: забрать деньги у Министерства здравоохранения, передать в службу чрезвычайной ситуации и за одну неделю купить медикаменты. Министерство здравоохранения боится только одного. Что их лишат денег. Они не боятся того, что мы умрем. Они не боятся того, что умрут люди. Они не боятся того, что люди уже умирают. Они боятся только одного: что у них заберут деньги. И они готовы обещать все что угодно ради того, чтобы деньги оставили у них. Коррупция уже проела всем мозги тем людям, которые там управляют. Еще раз скажу: премьер-министр сегодня заседания Кабинета министров. И эту неделю до выборов они все борются за то, чтобы вести Верховный Совет. Нас не беспокоит их будущая политическая жизнь. Нас беспокоит только жизнь тех людей, которые сюда пришли. Мы не планируем умирать. Мы планируем жить. И мы сделаем все, чтобы наши планы на жизнь реализовывались в приоритетном порядке, а не планы входа в Верховный Совет. С отчетностью фиктивной, которую озвучивает министр здравоохранения, ну, как мы вчера уже слышали, что у нас все хорошо, у нас все плохо. Здесь черное покрывало и черные письма. И люди, которые готовы бороться за свою жизнь до конца. И если надо будет здесь стоять круглосуточно, мы будем стоять ради одного, чтобы жить дальше в этой стране. Здравствуйте, я мама ребенка, жизнь которого зависит от лекарств. И сегодня мы доедаем лекарства, которые были закуплены еще в прошлом году. Что будет завтра, я с ужасом себе представляю. Поэтому я прошу всех чиновников, особенно Арсений Петрович, я обращаюсь к вам, помогите, возьмите под контроль этот вопрос. Жизнь моего ребенка зависит от вас. Я мама маленькой Ноны, которая стала лицом предыдущей акции. Нона живет с гемофилией, вернее, правильно сказать, выживает, вопреки Министерству здравоохранения. Ленточка черная на моей руке, она очень актуальна для людей больных гемофилией. На прошлой неделе людей больных гемофилией стало меньше на одного человека. Не потому что человек выздоровел, гемофилия неизлечима. Умер молодой парень, потому что вовремя в больнице не оказалось препарата. Сейчас, в эту минуту, в реанимации, из последних сил, отчаянно борется за жизнь еще один человек. Препарата по-прежнему нет. Министерство зашевелилось в конце октября. Сейчас как раз в пору закладывать бюджет и планировать закупки на следующий год. Мы же не получили еще ни одного флакона за этот год смерть людей целиком и полностью на совести чиновников МОЗ. И мое стойкое мнение, я думаю, что многие присутствующие здесь поддержат. Господа чиновники, скамья я подсудимых по вас плачет. Несколько месяцев назад вся страна видела, да, когда нас захлестнул флешмоб Iceberg Challenge. Э, люди собирали деньги, это так была поддержку больных с редким заболеванием, для того, чтобы было разработано лекарство, которое поможет людям с этим диагнозом начать двигаться и дышать. Для тех, кто собрался здесь, не нужны миллиарды на разработку препаратов. Для каждого из нас есть препараты, которые позволяют нам продолжать жить и функционировать. На эти препараты даже есть в бюджете деньги. Но 10 месяцев у нас нету этих препаратов, потому что не проведены тендеры. Наша жизнь зависит не от разработок, наша жизнь зависит даже... Не от денег. Наша жизнь зависит от того, чтобы чиновники взяли и начали работать, начали выполнять свою работу и покупать нам препараты, без которых мы не можем жить. Такие люди, как я, если препараты есть все время бесперерывно, с самого начала заболевания, могут двигаться, дышать, нормально жить. Если препаратов нету, все, что мне может предложить государство, это положить меня в отделение реанимации. Де за мене буде держати апарат дихання. Я не хочу лежати реанімації. У мене є свій апарат, з яким я прихожу сюди на эту акцію, для того, щоб сказати, я хочу жити. Ми сьогодні прийшли не як вільна проспілка медичних працівників України, а як просто медики. Серед нас багато представників тих, кому не байдуже, що кожного дня гине майже. 1600 людей від того, що Кабінет міністрів фактично зчинив злочин. Кабінет міністрів порушив наші права на достойне життя, на охорону здоров'я, на збереження нашого життя. І що робить при цьому кабмін? Кабмін бреше. Геть брехливий кабмін. Ми притягнемо Кабмін до кримінальної відповідальності, бо це є просто злочин. Ось письмо. впервые, наверное, кабинет министров получает письмо на черном бланке. Но, по сути, здесь характеристика всей этой ситуации, в которой мы оказались, 1600 украинцев умрет за эти сутки. Я думаю, это очень дорогая цена. Кабинет министров, который плодит. так долго думает о том, надо ли этих людей спасать или нет. Они должны были спасти их еще весной. Они бы все жили. Каждый день они будут получать официальную статистику, что же происходит. Мы не хотим вести уже, в принципе, дискуссию. Мы предлагали с весны периодичностью один месяц любой рецепт, который может спасти пациента. Это последний рецепт, который остался в законодательном поле Украины, чтобы спасти 18 государственных программ лечения. И более 16 миллионов людей должны были бы получить помощь в этих программах. Это последний рецепт для кабинета министров спасти людей. Других вариантов у них не существует. Я думаю, это самая важная задача, которая сегодня стоит перед правительством. И мы каждый божий день будем об этом напоминать. Мы не хотим терять 1600 украинцев за одни сутки. И не хотим больше слушать сказки Министерства здравоохранения. В воскресенье я персонально встречался с министром, который сказал, что он нас поддержит. И сказал, что он придет в кабинет министров и попросит, чтобы служба чрезвычайных ситуаций закупила медикамент. Но вчера утром он вышел на пресс-конференцию и сказал, что у них все хорошо. Советский Союз процветает дальше, к сожалению. Мы не хотим, чтобы такие люди решали нашу судьбу. Мы хотим сами влиять на то, как и сколько мы будем жить. И премьер-министр либо нас слышит, либо он не имеет права нами управлять. Ни в юридическом, ни в этическом смысле вообще. Единственный законный метод закупить медикаменты и успеть их поставить, это передать это в МЧС, чтобы они купили медикаменты за одну неделю и за две недели поставили медикаменты в страну. Министерство здравоохранения, весь цикл закупки Министерства здравоохранения занимает 6 месяцев. Они ничего уже не купят. И они готовы идти на то, что люди останутся без лечения. И, к сожалению, это факт, который уже надо признать, в общем-то, ему не сопротивляться, а искать решение в стенах Кабинета Министров, а не в стенах Министерства здравоохранения.